Так, всем привет. Как насчет того, чтобы немного формануть Нортридж с Акасиком 102? Кинул на него глушак, кинул на него оптику четырехкратную, сам броню одел, четверочку и третий шлем. Ну, посмотрим, что с этого получится. Хочу немного, наверное, по сейфикам в первую очередь пробежаться. Ну и может кого встретим. Так, рандома какого-то подкинули. С АКМ или что это? Да, с АКМ на глушаке, только почему-то... не, есть прицел. Сразу не заметил. Может, сработаемся. Посмотрим. Так, где нас заспавнит? Ну это неплохой спаун. Только нужно придумать, куда побежать. На сейфик может сразу пойти. Вдруг уже пошел на сейф. Пойдем с ним. Не извини меня в жопу. Интересный кандидат, ну ладно. Непонятно, что это было. Так, наш товарищ пошел на честный.
Ну, я так и думал. Значит, так, по-моему, нужно. Полетели. Значит, сейчас, скорее всего, пойдем к большому кругу. Хорошо. Так, что-то на гостинице подозрительно тихо. Неужели там никого нет? Как-то даже не верится. Не понимаю, может мало людей на карте. Сейчас. Ну да, начисной наш. Ладно, сейчас услуги чекнем. Ну, на узел связи точно надо сходить. Там получается дроп совсем рядышком. Давай, и здесь мне комментатор хрена. Угу. Понял. Там кто-то есть. Если я не ошибаюсь, это кто-то в главном здании.
если здесь люди и были, они, скорее всего, разлупали услуги. Watch this location. Ну, 3. Надеюсь, его привлечет возможность залутать. Красный дроп. Возможно, он не услышал меня. Блин.
ребята куда-то улетели. Но пока непонятно, сколько их. Мгм. Так, сработаем. Пытаемся сработать по той же схеме. Побежали, сняли. Побежали.
кондачка.
Let's extract here. Теперь нужно как-то с его выйти. Вот как именно это сделать, не совсем понятно. Я знаю точно, что еще минимум один бобер здесь есть. Где-то прячется. Может и не один. Теперь беги, Форест, беги. Сказать, что мы что-то суперценное залутали, нет. Да, эмочка в принципе неплохая. Сборка. Такой нормальной себе сборочки. Ну, понятно, там снарягу, много патрошек. Он, конечно, остался такой неплохой заряженный типок. Нужно было бы еще его поискать, но в принципе тоже нормально залутались. Троих, да? Ну, тоже хорошо. А когда мы третьего убили? Нужно повтор посмотреть. Этих двух. А, в самом начале, точно. Нормально.